Я пока-то хожу, снимаю так. Пиво без алкоголя, все без алкоголя. У нас алкоголя нету. Ну, разувай, сажай его в машину, он сейчас всех достанет. Леон, ну что, как дела, как на природе? Нормально? Палец вверх. Палец вверх. Какой? Какой хочешь. Какой хочешь. Давайте откроем. Леон, иди помогай, Леон. Крылья маринуем, вон. Лук, аджика и соль. Аджика домашняя. Сначала лук. Сначала солью крылья просыпали, потом лук добавили, постоял где-то час. И добавляем аджику. И еще там часа 2 стоит. Нормально. Они быстро готовятся и вкусные будут. Самый лучший маринад для крыльев. Ну, по крайней мере, я так считаю. Поняли, да? Посолили. Там минут 10 постояло, они чуть-чуть взяли. Лук нарезали, добавили. Час постояло, 1,5 в холодильнике. И потом добавили аджику, еще час, 1,5-2 постояло, и нормально самое. И будет вкусно. Круче, чем в медовом соусе. Ну, хотя в медовом соусе хороший повар делает, тоже нормально, мне нравится. Ну, так тоже неплохо. Запах бомба. Сейчас первая партия, потом вторая пойдет. Ну, некрасиво, на камеру не знаю, как будет видно. Но так вообще цвет класс. Так, можно их развернуть. Возможно, чуть побольше, Вадим.
Пока они все строят здесь в Крыму. Что-то не сильно. Жир пошел. Вот он ракушняк. Но он теплый. Очень теплый и крепкий. Но если это я с воды доставал, представляете, он в воде валялся. Нормально. И он не особо сильно тяжелый. Вот с такого-то не строят дома. Ракушника в Крыму. Ни кирпича, ни газоблока, ни пеноблока, ничего в основном нет. В основном ракушняк. Они его с землю так нарезают, достают. Есть красивые, отшлифованные. Он дороже. Есть больше блоки. По размеру. И по деньгам. У нас такого нету. И он очень экологичный. Зимой теплый, а летом дом прохладный, жара сильная. Вон пацаны играют. А ты каким хочешь быть, черным или красным? Костюм какой? Что ты там? Будь здоров. Рулишь? А ну покажи, как ты рулишь. За руль бери, Биби. Ой, любит машину. Не, он добрый. Вот так поедешь? Да. Да, сын? Да. Ты домой нас повезешь? Нет, Вену. Ты домой повезешь их, да? Да. О, белобрысый ты блондин. У-у-у. Папке тяжело придется. Ты, мама. Че, мама? Окошко не трогай, не надо. Нашел ты, люди, забаву какую себе. Ага, ключи у меня, у меня. А ты кого хотел? Бэтмена или Человек-паук? А знаете, какой еще есть паук? Куда полез, сыночек? Куда? До педали ты не достанешь. Не лазь там. Он мне вчера даже... Мама, с Игнатиком. Машину? Так вот это шок. Можно, только с этим не будет Это ничего. шок. А, Можно я Игнатика молодец, я туда? готовлю. Давай. Сейчас пойдем рыбу ловить. Хорошо. Что, первая партия готова. Ира, готовь тарелочку, Ир. Готовь тарелочку. Да, первая партия готова, сейчас вторую буду делать. Что случилось? Ну все, мы пошли кушать. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментарии, мы вам всем ответим. Братва Kids. Барбекю в Крыму. На Лимане. Все нормально вообще. Не, нас я сейчас туда поднесу. Ага. Все. Всем приятного аппетита. Спасибо за просмотр.